Что лучше, двухтактный или четырехтактный двигатель? Давай разберемся. Этот мотор работает всего в 2 шага – сжатие и сгорание. Плюс он простой и мощный, минус – много выхлопов. А тут 4 шага – впуск, сжатие, сгорание и выпуск. Плюс чище и экономичнее, минус – сложнее и дороже. Двухтактный мотор лучше для небольших машин и мотоциклов, так как он мощный и простой. Четырехтактный лучше для долгих поездок и больших машин, он экономичнее и экологичнее. Подписывайся и ставь лайк, если хочешь узнать больше.